Привет! В этом видео мы сотворим самые настоящие гонки в Construct 2. И как никогда кстати, поехали! Итак, первым делом, разумеется, нам нужны ассеты. В этот раз я об этом действительно побеспокоился и нашел бесплатный геймкит для создания гоночной игры. А где бы вы думали я его нашел? На своем любимом сайте с кучей всевозможных ассетов craftpix.net. Поэтому первым делом переходите по ссылке в описании и качайте данный набор. Ну а я уже скачал и поэтому приступаю к добавлению всего нужного на сцену. Думаю, с процессом расставления картинок вы и сами справитесь, поэтому пропустим комментарии по этому шагу. Итак, вот что у меня получилось. Для начала я создал 3 слоя. На последнем, под названием UI, я разместил все объекты интерфейса. А конкретнее, это вот такие вот декоративные таблички, 2 кнопки. Нажимая на первую, мы будем останавливать и возобновлять время, а вторая будет перезапускать уровень. И аж 4 текста. Первый будет выводить на экран текущую скорость и количество пройденных кругов. Второй будет отображать win или lose в зависимости от нашего результата в конце. Ну и 2 последних будут показывать, кто пришел первым, а кто вторым. Также последние 3 текста я поместил в семью, чтобы позже с ними было более удобно работать. На этом слое больше нет объектов, поэтому переходим к слою Map. Здесь, как вы видите, я разместил абсолютно все объекты, графически составляющие наш уровень. И что более примечательно, все эти объекты, как спрайты, так и tiled бэкграунды, не имеют никаких ни поведений, ни переменных. Это просто изображение. Ну и последний слой, Main, состоит в основном из солидов. Да, вот эти фиолетовые tiled бэкграунды имеют поведение solid. И как вы понимаете, нужны для того, чтобы мы не могли выехать с трассы. Также на этом слое есть еще и зеленый tiled бэкграунд. Нужен он для классической защиты от дурака. То есть для того, чтобы нельзя было финишировать задним ходом в начале гонки. Он имеет приватную переменную ID для разделения на первый и второй объект. Помимо зеленых и фиолетовых tiled бэкграундов, есть еще и красненькие tiled бэкграунды. Они служат точками, путь к которым будет постоянно искать наш противник. Так же, как и у зеленого tiled бэкграунда, у красного есть переменная ID для идентификации поинта. Следующий объект — это просто декоративные фонари. На этом слое они для того, чтобы машины могли проезжать под ними, а не наоборот. Ну и наконец наши машины. Красная имеет поведение K, а желтая Pathfinding. Сейчас давайте поподробнее рассмотрим эти поведения. Начнем с поведения K. От 8 Direction оно отличается тем, что имитирует рулевое управление, ускорение, торможение, плавный поворот, а также позволяет дрифтовать. В общем... Теперь рассмотрим все параметры поведения по порядку. Первое — это максимальная скорость, но тут название говорит само за себя. Второе — это ускорение, тут тоже все понятно. А вот замедление в данном поведении определяет как скорость торможения, то есть действие brake поведения car, так и скорость торможения без нажатия какой-либо кнопки. Поэтому позже, дабы сделать все по красоте, нам нужно будет немного с этим заморочиться. Следующий параметр — это step speed. Он определяет скорость, с которой будет поворачивать наш автомобиль. Далее идет Drift Recover. Это, собственно, тот параметр, который позволяет нам дрифтовать. Здесь нужно обратить внимание на то, что его значение не должно быть больше или равно скорости поворота, так как при таких условиях никакого дрифта у вас не получится. Friction, то есть трение, определяет то, сколько скорости потеряет машина при столкновении с твердым объектом. Соответственно, 0 вообще не потеряет, 0,5 потеряет половину, единица остановится полностью. Set Angle разрешает или запрещает изменять угол самого объекта, то есть в данном случае спрайта. Ну и последний параметр запрещает или разрешает стандартное управление, то есть управление стрелочками. Думаю, с этим поведением все ясно. Настроил я его так. Также обратите внимание на то, что у этой машины есть еще и поведение Scroll To, для того, чтобы камера всегда следила именно за этой машиной. А также 2 приватных переменных. Первая отвечает за уровень повреждения машины, а вторая определяет, какую половину круга в данный момент проходит машина, но с этим мы разберемся позже. Сейчас давайте перейдем ко второй машине. У нее установлено поведение Pathfinding. Это поведение позволяет перемещать объекты по некоторому маршруту. К
которые не нужно задавать заранее. Проще говоря, поведение может вычислять кратчайший путь до какой-либо точки на уровне. Использовать мы будем его, соответственно, для создания искусственного интеллекта противника. Сейчас давайте рассмотрим все параметры этого поведения. Первый параметр – это cell size. То есть, для поиска пути данное поведение разделяет уровень на сетку, а этот параметр как раз таки определяет размер одной клетки этой самой сетки. И разумеется, чем меньше размер клетки, тем больше сетка, и тем точнее будет рассчитываться путь. Но при этом, конечно же, понадобится больше ресурсов, а значит и времени. Второй параметр – это cell border. С помощью этого параметра можно корректировать количество занимаемых на сетке клеток самим объектом поведения. Пример вы видите на экране. О следующих трех параметрах ничего нового сказать нельзя. Это максимальная скорость, ускорение и замедление. Ну и последний параметр разрешает либо запрещает двигаться объекту по диагоналям. И для данного проекта это поведение я настроил так. Ну а также у самого спрайта противника есть две приватные переменные. Первая отвечает за то, сколько кругов было пройдено данной машиной. Вторая отвечает за текущий путь. Но об этом позже. И перед тем, как мы перейдем в AvenSheet, я чуть не забыл сказать, что спрайты машин нужно обязательно развернуть, как в самом графическом редакторе, так и на уровне, на 270 градусов. Потому что иначе получится вот это. Связано это с особенностью поведений. Ну а теперь переходим в AvenSheet. И первое, что мы сделаем, это переназначим управление машиной. А также добавим ручной тормоз. Для этого нам, конечно же, понадобится плагин клавиатура, поэтому добавляем его. Ну а теперь создаем событие. Если keyboard keys down, кнопка W. То есть, если мы нажали и удерживаем кнопку W, то красная машина Simulate Control Accelerate, то есть начинаем ускоряться. А теперь копируем это событие и меняем кнопку W на кнопку A, а действие на Simulate Control Step Left. Еще раз копируем и еще раз меняем, но уже на кнопку D, а действие на Step Right. Возможность движения вперед, влево и вправо мы сделали, теперь сделаем торможение. Опять же копируем предыдущее событие, меняем кнопку на S, а действие на Brake. Но, если вы помните, я в параметрах поведения K нашей машины установил Deceleration на 4000. Сейчас давайте посмотрим, для чего я это сделал и что будет, если не модернизировать последнее событие. Запускаем превью и... Да, давайте по-быстрому добавим событие onStartOfLayout и действие к нему семья текстов setVisible invisible. И окно финиша тоже invisible. Ну а теперь возвращаемся к нашей машине и, как вы видите, если мы жмем на кнопку W, то машина довольно быстро движется вперед. А если отпускаем, то она также быстро останавливается. Именно для этого торможения я и установил замедление на 4000. Но тут, конечно же, возникает другая проблема. Если мы начнем сдавать назад, то, вы сами видите, пойдем это исправлять. Исправим мы это следующим образом. В событие торможения добавляем новое действие. Машина Set Deceleration 500. То есть при нажатии на кнопку S устанавливаем замедление на 500. Но этого, понятное дело, недостаточно, так как в какой-то момент нам нужно возвращать значение замедления обратно на 4000. Этот момент будет моментом else, то есть когда-либо, кроме как если мы сдаем назад. Ну и к нему же, конечно же, добавляем действие Set Deceleration 4000. Но и это еще не все. Покупая одну мужскую цепь Argo, вторую цепь... Не-не-не-не. Я о том, что мы ведь не хотим, чтобы машина могла ехать назад с ее максимальной скоростью. Что и будет происходить, если мы сейчас запустим превью. Давайте ограничим скорость движения назад значением, пусть будет 500. Для этого в событие нажатия кнопки назад добавляем Another Condition, то есть дополнительное условие. Наша машина compare speed, то есть сравнить скорость, если больше минус 500. Ну а теперь из управления нам осталось лишь сделать ручной тормоз. Для этого опять же создаем событие keyboard key is down, клавиша пробел. И сразу же сюда ставим доп. Условие, если скорость больше нуля. Это мы делаем из-за того, что в действиях к данному событию у нас будет действие Brake, которое при иных условиях ускоряет машину в противоположную сторону, то есть в значение, которое меньше нуля. Ну и в действие добавляем этот самый Simulate Control Brake. А также перед ним установим Deceleration на 1500, чтобы торможение было резким, но не сильно. Итак, управление мы сделали, к нему мы вернемся не скоро, поэтому создадим для него группу и скроем все события.
Следующее, что мы сделаем, это отдаление камеры в зависимости от скорости машины. Эту штуку мы честно украдем из официального примера Driving Game. Копируем отсюда все в наш проект, немного меняем. И теперь я попытаюсь вам объяснить, как это работает. Итак, первое, что у нас есть, это глобальная переменная под названием Intended Scale. То есть, по-русски говоря, величина сужения, а точнее отдаления камеры. И значение она принимает в первом же действии события EveryTick. Это значение 1,2 минус скорость машины, деленная на 1000. Что это значит? 1,2 это масштаб. Единица – это масштаб уровня по умолчанию. И вот из этого самого масштаба мы вычитаем значение скорости, деленное на 1000 для того, чтобы это были тысячные значения. То есть, чтобы масштаб не уходил в минус. Кстати, давайте изменим 1000 на 3000, так как у нашей машины скорость больше, чем в примере. Вот что будет, если мы не изменим это значение. Да, переменная масштаб уйдет в минус. А если значение стоит подходящее, то, как вы видите, при максимальной скорости 2000 масштаб равен 0,5. С этим мы разобрались, теперь рассмотрим следующие действия. В них к нашим слоям как раз таки применяется новое значение масштаба. Первое действие называется setLayerScale, то есть задать масштаб определенному слою. Этот слой у нас Map, то есть тот, на котором есть все объекты, кроме машин. К нему масштаб применяется с помощью специального выражения lab. Lab нужно для того, чтобы плавно менять значение чего-либо. То есть, при написании данного выражения мы должны указать 3 обязательных параметра. Первый – это значение того, что нужно менять. В данном случае это значение LayerScale, то есть величина масштаба слоя Map. Второй – это до какой величины менять указанное в первом параметре значение. У нас это величина отдаления камеры, то есть значение нашей глобальной переменной, которая изменяется в зависимости от скорости. Ну и третий параметр определяет, с какой скоростью будет меняться значение. С этим выражением мы разобрались, теперь рассмотрим последнее действие. Оно нужно только в том случае, когда у нас, как в нашем примере, уровень разделяется на слои. То есть это действие, которое применяет такое же масштабирование, что и на слой Map, только к слою с машинами Main. Вот такая фигня, малята. Ну и пока мы рядом с событием EveryTick, добавим в него еще и действие, которое будет выводить скорость и количество оставшихся кругов в обычный текст на экран. Кстати, насчет кругов, добавим пока одноименную глобальную переменную. Ну а теперь действие. Текст, setText, пишем скорость, ставим амперсанд, чтобы разделить текст и системное выражение. И пишем round, чтобы округлить скорость до целых чисел. И в скобках ссылаемся на саму скорость нашей машины. Далее опять ставим амперсанд, открываем кавычки. Ставим овер дофига пробелов, так как не было лень создавать второй текст для подсчета кругов. И опять же пишем круг, двоеточие, амперсанд, наша только что созданная переменная lab, опять же амперсанд и /2, так как всего нужно будет проехать 2 круга. Ну и так как мы заговорили о кругах, начнем делать подсчет пройденных кругов, а также финиш и таблицу результатов. Создаем событие, и если машина касается нашего Tiled бэкграунда, обозначающего половину пройденного круга, также укажем именно на тот Tiled background, который обозначает финиш, укажем посредством события compare instance variables, переменная ID равна 0, а также при этом приватная переменная lab у машины должна быть равна единице, то есть тем самым обозначая, что мы прошли половину круга, а не хотим финишировать, не успев погоняться. То добавляем действия. Во-первых, прибавляем одно значение к глобальной переменной, которая подсчитывает пройденные круги. А во-вторых, меняем переменную lab у машины на 0, то есть обозначаем то, что мы не прошли первую половину круга и соответственно пока что не можем финишировать. Ну а теперь создадим то самое событие, которое будет определять, прошли ли мы половину круга. Если машина касается зеленого Tiled бэкграунда и при этом указываем, какой именно мы пересекаем, и при этом приватная переменная машины lab равна 0, то меняем ее соответственно на единицу. Также добавим событие, которое будет считать пройденные круги противника. И если желтая машина пересекает Tiled background, у которого ID равен единице, приватная переменная ID, конечно же, то есть вот этот, то ей добавляется одно значение к приватной переменной lab.
Теперь, когда круги считаются, сделаем сам финиш, то есть конец игры. Он наступит, когда глобальная переменная lap станет равна 3, то есть когда мы завершим второй круг. Добавляем подсобытие к событию, когда мы финишируем. И если глобальная переменная lap равна 3, то добавляем такие действия. Во-первых, семья текстов setVisible visible. Во-вторых, вот это окошко setVisible visible. Текст, отображающий скорость и круги invisible. Вот эти таблички тоже invisible. Кнопка Pause Destroy, чтобы мы не могли на нее случайно нажать. А кнопку Replay мы переместим под результаты. Set Position указываем ту позицию, куда мы хотим переместить кнопку, по X и Y соответственно. И System Set Time Scale установим на 0, то есть остановим время. Также для эффектности давайте добавим слою Map пару эффектов. Это будет Blur и градация серого. Ну и добавим следующие действия в событие финиша. System Set Layer Effect параметр, слой 0, эффект Grayscale, индекс 0. Так как нам нужно менять параметр интенсивность, значение ставим 100. Ну и такое же действие добавляем для эффекта Blur, только индекс параметра на этот раз равен единице. Также не забудем отключить оба этих эффекта в начале уровня. Для этого копируем два этих действия в событие onStartOfLayout и меняем значение их интенсивности на 0. Теперь из пункта финиширования нам осталось лишь сделать вывод результатов. Для этого мы создадим такое нехитрое событие. System Compare Variables. И если глобальная переменная lap равна 3, то есть это значит, что мы прошли 2 круга. И добавляем подсобытие. Машина противника Compare Variables. Если приватная переменная lap противника больше или равна глобальной переменной. То это тот случай, когда мы проиграли. Поэтому добавляем такие действия. Text 2 setText you lose. Text 3 setText 1 yellow и text 4 setText 2 you. Ну а теперь копируем это под событие и меняем условия на если переменная врага меньше глобальной переменной. То есть враг проехал третий круг позже нас. И соответствующе меняем действия. Финиш мы благополучно сделали. Теперь сделаем так, чтобы когда мы врезались в препятствие, наша машина повреждалась, и эти повреждения влияли бы на ее скорость и ускорение. Добавляем событие. И если наша машина on collision with another object, этот объект наш невидимый solid. И при этом, опять же, наша машина compare speed, то есть сравниваем скорость машины в момент столкновения. Я поставил больше или равно 300. Но тут заметьте, что скорость нужно ставить с учетом того, что при столкновении она убавится настолько, сколько вы поставили в параметре friction поведения car. То есть при данном раскладе событие сработает, если скорость машины будет примерно равна около 1000. Ну и сюда же пихнем условие, если приватная переменная change машины меньше или равна 4. Для того, чтобы эта переменная не смогла принять значение больше 5. Нам нужно именно 5, так как у нас столько кадров анимации. Ну а теперь добавляем действия. Во-первых, прибавляем одно значение к переменной change нашей машины, для того, чтобы позже, в зависимости от него, менять скорость и ускорение. Во-вторых, сразу же меняем кадр анимации машины, он будет равняться степени повреждения. Для эффекта также добавим действие shake, которое есть у поведения scroll to, которое установлено у машины. Ну и устанавливаем setMaxSpeed машины, равное такому выражению. 2000, так как это наша максимальная скорость, минус степень повреждения умноженная на 200. То есть, если повреждение будет равно 0, то 0 умножаем на 200 будет 0, а значит машина будет ехать с максимальной скоростью. Если повреждение равно единице, то 1 умножаем на 200 будет 200, и машина уже будет ехать со скоростью 1800 и так далее. Ну и точно таким же образом меняем наше ускорение setAcceleration 350 минус change умноженное на 30.
Все, как вы видите, крайне просто. Теперь давайте сделаем бонус, который будет появляться на уровне, и если мы его соберем, то он восстановит наши повреждения. Для начала организуем его появление. Добавляем такое действие: System compare to values, то есть сравнить две переменные. А сравнивать мы будем количество объектов бонус на уровне с нулем. То есть, если на уровне нет бонуса, мы его подобрали, то должны происходить такие действия. Во-первых, System wait 3 секунды, для того чтобы бонус появлялся не сразу. А во-вторых, System create object, бонус, слой 1 и пишем нужные координаты. У меня это координаты вот этого места. Ну и дабы не происходило вот такое безобразие, событием trigger once while true укажем, что это событие должно выполняться один раз, когда бонуса нет. Ну а теперь сделаем так, чтобы мы могли подобрать этот самый бонус. Создаем событие наша машина on collision with object bonus. То добавляем действие бонус, соответственно destroy, переменная change машины становится равна нулю. Ну и копируем сюда вот эти три действия для того, чтобы соответствующие значению повреждения применялась анимация, скорость и ускорение. Ну и для того, чтобы полностью расправиться с управляемой нами машиной, добавим ей эффект дыма от шин при повороте на большой скорости. Для этого первым делом перейдем к анимации машины и добавим ей два новых image point в те места, где по идее находятся колеса. Разумеется, не забудем применить их ко всем кадрам анимации. Теперь создадим сам дым. Это будет объект частицы с вот такими настройками. Разумеется, поиграть вы с ними можете сами. А мы переходим в EventSheet и ищем ту группу событий, где мы в самом начале назначали управление. И здесь находим события, когда мы поворачиваем налево и направо. К ним мы добавим такое подсобытие. Если наша машина compare speed, то есть если скорость машины больше или равна, пусть будет 1300, то добавляем сюда действие наша машина spawn another object, наши частички, слой 0. Обратите внимание, это слой, который находится ниже самой машины, чтобы дым не перекрывал машину. И image point сначала указываем первый, а потом второй. То же самое подсобытие вставляем и в событие нажатия ручного тормоза. Только условия здесь меняем на если скорость больше или равна 400. Ну а теперь переходим к созданию поведения противника. Для его автоматического движения, как я сказал ранее, мы будем использовать поведение pathfinding и объект point с приватной переменной ID, определяющей разные поинты. Создаем событие если противник on collision with point. Сюда мы добавляем подсобытие если point compare variables ID, если равна единице, если равна 2 и если равна 3. И к каждому из этих подсобытий добавляем действие машина противника, set value, путь, равное 2, 3 и единице соответственно. Ну а теперь проверяем, чему равна переменная путь с помощью события compare variable. Enemy car, compare variable, path 1, 2 и 3. И если он равен единице, то добавляем подсобытие, если приватная переменная ID поинта равна единице, то есть это вот этот point. И добавляем действие enemy car find path, то есть найти путь до, и указываем point x, point y. Также добавим trigger once в это подсобытие, а то путь машина так и не найдет, так как будет перепроверять его каждый тик. Ну а теперь копируем это действие два раза и меняем только условия проверки приватной переменной ID поинта. И для того, чтобы машина двинулась по пути, нужно добавить событие enemy car on path find, то есть если путь найден, то действие move along path, то есть отправиться по пути. И все. Теперь наш противник будет ездить по кругу. На этом урок почти завершен, нам осталось лишь активировать кнопки паузы и рестарта. Создаем событие. Если mouse on object clicked, кнопка паузы, то system set time scale и здесь пишем выражение tumbler. Опять же указываем значение time scale.
Ставим равно 0 слэш единицы. Теперь нажимая на кнопку один раз, игра будет останавливаться. Нажимая второй, возобновляться. Ну и такое же событие создаем для кнопки Restart, только действие добавляем другое. Это действие Browser Reload, то есть полностью перезапускаем игру. Ну а на этом все. Если тебе понравилось видео, то ставь лайк и подписывайся на канал. Иногда я все-таки оживаю. До встречи!